Сегодня приготовим самые любимые, очень нежные, очень воздушные, самые-самые вкусные свиные отбивные очень необычным способом. Всем привет! Итак, нам понадобится небольшой кусок свиного мяса, любого по вашему усмотрению. У меня сегодня вот такая вот свиная филейка. Мясо нужно будет нарезать на куски толщиной примерно в 1 сантиметр. Ну и вот посмотрите, примерно вот как-то так у вас должны будут получиться ваши куски мяса на будущие вкусные отбивные. Ну а дальше делается все слишком просто. Вначале мы берем кусок мяса, отбиваем его большими зубьями, хорошо отбиваем, ничем не накрываем это свиное мясо, оно вам не развалится. Затем этот же кусок мяса, не переворачивая, отбиваем мелкими зубьями. Смотрите, во время того, как вы будете отбивать, ваше мясо по площади должно будет увеличиться в 2 раза. После того, как отбили с одной стороны, кусок мяса переворачиваем на другую сторону и делаем все точно так же. Вначале большими зубьями, затем мелкими. И после того, как вы отбили мясо, сразу же его нужно будет посолить и поперчить. Соль и перец вам нужно будет добавить по своему вкусу. И сразу же вот так вот рукой делаем как будто бы небольшой массаж для мяса. Соль и перец нужно будет постараться как будто бы втереть внутрь мяса. Эту процедуру нужно будет проделать с 2 сторон и со всеми кусками мяса, которые вы приготовили. Подготовленное мясо, отбитое, просоленное, проперченное, складываем в отдельную тарелку вот так вот стопкой. Пускай оно немножко промаринуется и дождется своего времени. Затем нам понадобится 5-6 зубчиков чеснока. Его нужно будет либо натереть на мелкой терке, либо, как я, пропустить через чеснокодавку. Далее берем глубокую тарелку, так, чтобы все отбивные хорошо в ней поместились. На дно тарелки добавляем немного чеснока. Дальше укладываем одну отбивную, наверх на отбивную, опять-таки добавляем немного чеснока. Равномерно распределяем по всей поверхности отбивной. Таким образом мы делаем со всеми кусками отбивных, которые мы приготовили. Ну а сейчас самый большой секрет воздушности и сочности отбивных. Берем бутылку минеральной, сильно газированной воды и выливаем минеральную воду в тарелку таким образом, чтобы минералка покрыла полностью все отбивные и они, так сказать, в ней спрятались. Воды должно быть примерно на 2-3 сантиметра выше отбивных. Затем тарелку нужно будет накрыть пищевой пленкой и отправить это все в холодильник минимум на 1 час. Это для того, чтобы мясо стало более мягким и хорошо пропиталось специями. Через час достаем все с холодильника, снимаем пленку и сейчас нужно слить полностью всю воду, которая есть в тарелке. Казалось бы, убрали всю жидкость, но немножко тарелка сейчас постоит и жидкости опять наберется, ее тоже нужно будет убрать. А тем временем мы подготовим панировку. В большую плоскую тарелку всыпаем 2 столовые ложки муки. И сюда же к муке нужно будет добавить 1 столовую ложку кукурузной панировки. В эту же тарелку панировки я добавляю немножко соли, немножко черного молотого перца, но если вы хотите, их можно не добавлять. Ну и после этого нужно все очень хорошо перемешать. В другую глубокую тарелку просто вбиваем 2 куриных яйца. Берем вилку, либо же венчик, кому чем удобнее, и яйца нужно будет просто хорошо взбить. Дальше мы берем по одной отбивной, и мясо с 2 сторон нужно будет хорошо обмакать в муку с панировочной кукурузой, и лишь после этого мясо нужно будет очень хорошо обмакать во взбитых яйцах. И лишь затем мы отправляем нашу отбивную на сковородку, разогретую с подсолнечным маслом. Огонь под сковородкой должен быть очень маленьким, так, чтобы наши отбивные хорошо прожарились, но не сгорели. С каждой стороны отбивные нужно будет прожаривать примерно 1,5-2 минуты. Не нужно их очень сильно ужаривать. Обжаренные отбивные снимаем в отдельную тарелку. И тарелку бумажным полотенцем можно не застилать, отбивные не будут жирными. Таким вот образом нужно будет обжарить полностью все отбивные, которые вы для себя приготовили. Сами отбивные получаются вот такие вот красивые и очень пышные. Ну а самое главное, вы только посмотрите, какие сами отбивные получились мягкими. Они как будто бы пух, разламываются просто вот так вот вилкой. Для их нож не нужен. А вкус, друзья, вам просто не передать. Такие отбивные можно кушать хоть каждый день, и они вам никогда не будут надоедать. Пробуйте приготовить, и я уверен, что этот рецепт станет одним из ваших любимых рецептов отбивных. А на этом у меня на сегодня все. Если вам понравилось, поставьте лайк, поделитесь роликом с друзьями, пишите в комментариях, какой ваш любимый рецепт отбивных. Обязательно постараюсь приготовить. Также не забудьте посмотреть еще один очень вкусный рецепт. Ну а мы с вами встретимся, как всегда, в новых видео на канале Аппетитная кухня. Всем пока!